Вечерней мглы покров воздушный уж холмы Грузии одел. Привычки сладостной, послушный в обитель демон прилетел. Но долго-долго он не смел святыню мирного приюта нарушить. И была минута, когда казался он готов оставить умысел жестокий. Задумчив, у стены высокой он бродит, от его шагов без ветра лист тени трепещет. Он поднял взор, ее окно озарено лампадой, блещет. Кого-то ждет она давно. И вот, средь общего молчания, Чингура, стройное обрицание, и звуки песни раздались. И звуки те лились, как слезы, мерно друг за другом. И эта песня была нежна, как будто для земли она была на небе сложена. Не ангел ли с забытым другом вновь повидаться захотел? Сюда украдкою слетел и о былом ему пропел, чтоб усладить его мучения, тоску любви, ее волнение постигнул демон в первый раз. Он хочет в страхе удалиться, его крыло не шевелится. И чудо, из померших глаз слеза тяжелая катится. Поныне, возле кельи той, насквозь прожженный виден камень, слезой жаркую, как пламень, нечеловеческой слезой. И входит он, любить готов, с душой, открытой для добра. И мыслит он, что жизни новой пришла желанная пора. Ясный трепет ожидания, страх неизвестности немой. Как будто в первое свидание спознались гордою душой. То было злое предвещение. Он входит, смотрит. Перед ним посланник рая, Херувим. Хранитель грешницы прекрасной стоит с блистающим челом, и от врага с улыбкой ясной приосенил ее крылом. И луч божественного света вдруг ослепил нечистый взор. И вместо сладкого привета раздался тягостный укор. Дух беспокойный, дух порочный, кто звал тебя во тьме полночной? Твоих поклонников здесь нет. Зло не дышало здесь поныне. К моей любви, к моей святыне не пролагай преступный след. Кто звал тебя? Ему в ответ злой дух коварно усмехнулся. Зарделся ревностью взгляд. И вновь в душе его проснулся старинный ненависти яд. «Она моя!» — сказал он грозно. «Оставь ее! Она моя!» Явился ты, защитник, поздно. И ей, как мне, ты не судья. На сердце, полное гордыни, я наложил печать мою. Здесь больше нет твоей святыни. Здесь я владею и люблю. И ангел грустными очами на жертву бедную взглянул и, медленно взмахнув крылами, в эфире небо потонул.